Добрый день, интернет-магазин Elhaus рад представить для вас модель холодильника Samsung RL 34. Высота данной модели 1,78 м. Исполнение холодильника серебристое с лаковым покрытием. На данную модель компания Samsung, корейская компания, как вы, наверное, знаете, предоставляет 3 года бесплатного сервиса. Также из особенностей данной модели это класс энергопотребления А, что в цифрах 363 кВт-часа в год. Общий объем для хранения продуктов в холодильной камере 201 литр. И для хранения замороженных продуктов в морозильной камере 85 литров. Уровень шума в данной модели довольно-таки низкий, это 41 дБ. Также, что немаловажно, данная модель имеет систему разморозки No Frost. То есть вам не нужно будет прилагать никаких усилий для того, чтобы разморозить холодильник, ибо холодильник размораживается сам. Интересное решение здесь идет, это дисплей LED. Дисплей, который позволит вам очень удобно управлять как холодильной камерой, так и морозильной. Можно обратить внимание, несмотря на то, что в данной модели присутствует всего лишь один компрессор, температуру вы можете выставлять по отдельности. То есть, выбирая, допустим, режим холодильной камеры, вы выставляете одну температуру, и выбирая режим морозильной камеры, вы выставляете минусовую температуру, то есть они не будут зависеть друг от дружки. Что интересно и немаловажно в летнее время, это режим отпуск. Выбирая данную программу, вы можете смело ехать на дачу, так как холодильная камера будет отключена и работать будет только морозильная. Ну и вернувшись с дачи, привезя с собой много овощей и фруктов, вы можете воспользоваться функцией суперзаморозки. Данная функция позволяет вам загрузить большое количество продуктов в морозильную камеру и быстро заморозить ее при низких температурах. Ну и последняя функция в данном дисплее, вы можете обратить внимание, это функция аларм, сигнализация. То есть, выбирая данную функцию, ваш холодильник в случае открытой дверцы сработает звуковой сигнал. Ну и вы сразу же его закроете, потому что долго открытая дверца в холодильнике может навредить работе холодильника. Ну, посмотрим, что внутри. Довольно-таки вместительная холодильная камера. Здесь 4 полочки из удара прочного стекла, которые также регулируются по уровню для различных объемов. Удобная емкость для овощей и фруктов. На дверце расположены 4 полочки, маленькие для хранения небольших каких-то емкостей, и 2 верхние, куда можно складывать, используя, допустим, подставку для яиц, и вторая для бутылок. Очень удобная морозильная камера, так как здесь легко выдвигаемые ящички. Даже если здесь находятся у вас довольно-таки тяжелые объемные продукты, например, мясо, вам не составит труда выдвинуть ящик и также легко его задвинуть. Ну, здесь довольно-таки смешная такая дизайнерская емкость для льда в виде сердечек, квадратиков и кружочков, ну, на любителя. По возможностям этого холодильника вы можете также перевесить дверцы. Здесь есть возможность как справа, так и слева. Опять же, по вашей потребности. Ну и можно обратить внимание, что данная модель имеет низкую цену, но большой функционал как премиум класса. Спасибо большое за внимание.